Друг, здравствуй. Здравствуйте, здравствуйте. Ну что? Что так официально? Дружба кончилась у нас, что ли? Ну кончилась, потому что вы, я вам скажу, вы так человек бывает порядочный и нет, а тут вы как бы начинаете тут с одной стороны примазываетесь, понимаете? Вы наверное, человек диск, имеет свою твердую линию. А я смотрю, что вы как вот. бы знаете хитро подходите, как тут есть один в Америке живет в Америке но любит Россию. Говоришь, в Россию он не хочет ехать. Вот то же самое и вы. А вы же приедете в Украину, вы посмотрите, сколько вот Харьков, почему разбивает Харьков, вы не знаете почему? Вы же говорите, Россия это хорошо. Вы спрашиваете, Крым это Украина или Россия? Крым это Украина, но вы поддерживаете Россию. Мне с вами просто противно говорить. Извините, до свидания. а я свой с Полтавщины, ну что ты как по Что ну... Шо ты мне будешь тут рассказывать с Полтавщины? Стрешетеловки, до... Да. да, я ж так и сразу, что шетеровки, да. Туй-мой. Да. особенно... Я тебе и так поддержку, и так поддержку, а ты меня не ценишь. Ты не надо, такое? Ты, не только я не ценю. Еще и другие не ценят. Ты бы не только я, что вас не видел, что ли? Или вы думаете, что я такой далекий? Он зайди на мои этиками, у них с ними разбираюсь. Пойди посмотри на мне. Вот такими буквами там, наверное, четыреста штампа хорошо, ставят. Смотрите. Если вы с Полтавы, говорите, что если люди гибнут, это это как бы ничего, это как бы решается. Виноват это виноват. жутко, конечно, я и когда вы, я говорил такое, Украина виновата в том, что гибнут. Я, это неизбежно было, это же важно. Никола, вопрос. я не говорю Украина, я говорил обе стороны, надо не надо обе говорить. Стороны. А в чем Украина Конечно. Украина за 30 Потому лет... что не смогла договориться. А, аж зачем договариваться, если нападение? Как ты можешь договориться? Мы за 30 до лет... Го, Майкола, до, Подожди, вариант, сейчас... не до того, до того. Где варианты были договориться. Я сейчас вам объясню. Я же тоже кое-что Невальну, который вы здесь рассказываете сказкой. Вы же не есть вам 2021, который по, э, э, за за, ангажированный с, с, русской стороны. Начался 91 год. По, э, по, э, по 2004-2005 это как бы Украина была, я могу сказать, даже конкретно как бы Россия. Что в России закон, я смотрел, и в Украине закон был. Даже Кучма хотел на третий срок пойти, но поднялся майдан и Кучме не дали, были заварушки, если не ошибаюсь, в 2001-2002 году, заварушки. И Кучма не пошел на второй срок. Тем более, он Януковича, который вот, извините, Два на 2 он будет доказывать, что это опять бор с шапок рецидивистов, который он Медведчук, поставил на должность, а потом переговоры между Путиным и Кучмой было. И вы представляете, каким-то образом премьер-министр Янукович самый дольше работал в Украине премьер-министром. А возле него утерся такой знаменитый, как Азару. И прошли вот эти, эти времена. И тут, когда не удалилась выборы, когда Украина, как я, бегло, житель Украины, ну вы себя беглом не считаете, потому что вы живете в Ставропольском крае, в России, а я вышел на Майдан, когда я участвовал в выборчей комиссии, когда было за, за, Ющенко 100 голосов, а за Януковича 10, когда я в ЦВК посмотрел, у меня протоколы с мокрой печати, это наоборот, и что мы должны это терпеть, когда нас обманывают, у вас Российская Федерация обманывает полным ходом. Полным ходом у вас Российская Федерация обманывает. Вы сидите, терпите, вы радуетесь. Я помню, если не ошибаюсь, в 2018 году за Путина проголосовало 110% на одном участке. Это что? Это так должно быть. Немцова убили, вы тихо сидите. Даже вот, вот этого Навального. Тишина. Ну, пришли, поклонились. Все. Это же вы есть подлые. Еще мой дед говорил, когда делал коллективизацию. Когда забирали все. Выселяли моего деда. Когда забрали все. Мой дед, даже Жириновского дед, Жириновского дед, который в Украине имел сахарные заводы. Забрали коммунисты от деда Жириновского, а Жириновский даже говорит, потому что пристроился к стойлу и говорит, да, все хорошо, так положено, политически. Микола, не я не за я Бандеру, ты же знаешь. Я не хочу больше знак. Мач... Это вы ляг, это вы себя оправдание делаете, как бы примазываетесь. Не, и вот вы... как Бандера я завещал, не и так не, не будем. Нет, не надо. Были конфликты, исполнялись. Микола, ли, ты только клич, дай... Я я не живу. Я не живу. Я не живу. Я не живу прошлое Было с поляками, и украина с поляками. Было. А мы живем в сегодняшний день. А вы как были еще при Ляха, при Советском Союзе, при Сталине, и нынче вы те же самые остались. То же самое, вы, вы в глаза говорите, да мы добро что идем вас освобождать. Мы освободили от чего? От домов, от всего, которое есть в Украине. Сколько смертей в Мариуполе? 100 тысяч смертей. А вы сидите здесь, сидите, панику, умника строите. Все, до свидания. Мне, честно говоря, противно что с вами. Никола, ты, Микола, ну что ты прям... Ну, не знаю, что он но... тут гнешь, он Ты Может, родом я из Украины, но пишу он к бабушки. Все. Таких людей я, извините, может я тут наговорил, может вам не Дякую.